Те, которые сзади кидают, аккуратно друг на друга не попадайте, рассчитывайте расстояние. Назар чемпион. Какой огромный камень у тебя, ничего себе. Низ в руках несем, аккуратно спускаемся. Аккуратно, Мирон, отходи. Миша, ты что? А, ты два себе взял. Я думаю, что там маленькие, а ты два взял, оказывается. Арсений, богатырь. А? а Мірон не втамився, бач. Я повний дурачок. Я взяв отакий великий болезнь, коли можна було такий маленький. Так. Я ж казав, бери поменше, бери такий, який ти можеш кинути мінімум на 2 метри. А, Та я на метр можу кинути. Мірончик, бач, взяв маленький і кидає собі потихенечку. О, маленький, канішка. Ні, ну не зовсім такий маленький. Отакий підійде, нормально. обратно легче галлеха ага. своя ноша не тянет скажи ага. никита На настройки готовимся может дом тренеру построить и скоро ага. с собой никита уже один булыжник говорит сувенир привезут чемодане Ага, вот так становятся чемпионами. Миша, то ты соби еще один. Да для кого? А? Равновесие держать. А, для равновесия. А, ты да. О, видишь, у него дополнительно еще. В какой момент равновесия говорит. Молодец. Три круга, три. Ничего себе, как ты дышишь тяжело. Что? Мишаня, ты что, захайкался? Чуть-чуть. Вот дождик начинается. Может третий круг и не успеем. Так, Никита, я попрошу на меня не злиться сильно, когда выполняешь это упражнение. А то я понимаю, что я вам спокойной жизни не даю. Так, добре, другий круг роблюємо і спускаємо камні в одне місце, бо дощик почався, добре. На сьогодні два круги для першого разу хватить. Мірончик, що забруднився? Нічого страшного. Я вже третій роблю. Молодець. Добре, Ти роблю. Ти чимпік? Ай, я зафиксировал, Леха, как ты матюкаешься. Ой, батьки тебе дадут по шее. Назарчик, то мився? Третий колос, це. Молодець. Це великий камінь. Ну, молодець.